заявленное мое выступление основывается на слове объединения усилий. То есть, в общем-то, такой фактор, который для всех известен, понятен, его преимущество понятное, да? И он понятен только когда люди точно понимают, ради чего они это все делают. У нас, в общем-то, еще не зажили воспоминания о том, что происходило на Майдане, где были священники, и мусульмане, и христиане, и люди с разных регионов, которые просто боролись за свою свободу просто голыми руками. Они сделали невозможное в этой стране, потому что если бы кто-то два года назад, даже самый, ну скажу так, смелый фантазер сказал, что в этой стране не будет Янукович, и партия регионов не будет управлять этой страной, ну, я думаю, люди бы с иронией бы отнеслись бы сентиментальности этого человека. Ну, то есть малоумный, мало, мало понимает, что будет происходить. Да? Я думаю, люди до сегодняшнего дня еще до конца не осознали, что это в Украине произошло. Это ведь всегда первый шаг. Но только тогда, когда люди объединяют свои усилия и совокупность этой силы преодолевает сопротивление, мы получаем большую победу. В истории эпидемии СПИДа в Украине мы ведь боремся просто за жизнь. Мы у смерти отбираем людей и не даем ей возможности разрушить да, его семью, будущее, жизнь его детей и всех остальных. Статистически, конечно, это в цифрах выглядит. 250 тысяч людей, сколько -то. Цифры всегда имеют такой некий сухой вид. Очень сложно их щупать, сложно их понимать, сложно за них бороться, за цифры. Но за людей проще, да? Вот я дичь позитивный человек, который 15 лет живет свечи в Украине. У меня дома дети. Вот если бы люди в мире не объединились за мою жизнь, то меня перед вами бы не было. Мои дети бы не встретили бы сегодня отца дома. Жена была бы одна. То есть я статистически всего одна цифра. Одна. Здесь не сидит перед вами 250 тысяч людей. Это очень большой город на самом деле. Но в то же время это победа людей, которых нет сегодня в этом зале. Они когда-то боролись за то, чтобы антиретровирусная терапия была в Украине доступна и вообще в принципе в мире доступна. Они победили и отобрали меня у смерти. Все вы без исключения делаете эту работу, вполне вероятно, не замечая, как много вы вкладываете в это. И где-то сегодня в Украине, может быть, вполне вероятно, не в Украине, кто-то получает возможность приходить домой, видеть своих любимых людей, играть со своими детьми, либо видеть своих детей живыми. Мы боремся за эту жизнь, объединяя свою силу. Все пациентское движение в Украине, по большому счету, ходит в церкви. В разное, абсолютно, без исключения. Мы все идем туда за пониманием. Наверное, в то место, где можно открыть самые сокровенные вещи, которые ты открыть другим людям не можешь. Сегодня статистика говорит о том, что больше 22 тысяч людей в Украине получают за год диагноз вирус иммунодефицита. И я вам скажу так, больше 70% из этих людей понимают, что это, они сталкиваются с фактом шока, смерти, страха, чего угодно. Я предполагаю, что каждый второй из них пойдет в церковь и будет искать возможности получить у священника, либо у служителя Бога, возможность услышать правду, как ему жить с этим дальше. А, возможно ли с этим жить? Как долго можно жить? И является ли этой характеристикой этической его жизни или нет? Так вот, когда надо тушить пожар, очень сложно его тушить одним ведром одному человеку. Чем больше будет людей, чем больше будет ведер, тем быстрее мы потушим пожар. Так вот, когда церковь доносит людям информацию, что он будет жить, что есть ли течение, он может жить и работать дальше, у него будут рожаться дети, он может формировать семью, получить образование, ходить дальше в церковь, быть участником этого процесса, то я думаю, мы в совокупности объединения подобных действий сократим путь ну, потери людей в Украине и остановим эпидемию в конечном счете. У нас очень простая задача выявить максимальное количество людей с вирусом иммунодефицит и обеспечить их лечение и защитить всех тех, чтобы люди не попали в эту территорию риска. И в Украине история СПИДа будет закрыта. Я для себя очень четко понимаю, что наступил тот момент, когда надо искать ресурсы для того, чтобы движение христианское, благословленное, ну по сути вот в данном случае мне сюда приглашал Сергей, да, Дмитрий, мы давно дружим, давно работаем в разных регионах. Да? Я был участником его встречи с Филаретом, когда его благословляли на это служение. И для меня это знаково по очень простому такому маркеру. Я думаю, лет 15 назад говорить о ВИЧ-инфекции на уровне фила... ну, любого, высокого ранга церкви, о людях наркоманах, что им надо помогать, им надо предоставить. Это было ну, очень такая деликатная тема, которую, наверное, публично никто никогда не говорил. Мы не то что эволюционируем, мы культурно просто делаем семимильные шаги вперед. Да? И они должны принести свой результат. Объединить людей, которые работают в сервисе, чиновников, людей, которые формируют культуру, и людей, которые формируют ценности, в конце концов, это самое сильное оружие в восстановке эпидемии СПИДа. И раз закладывается такой фундамент, который уже много лет пытается каким-то образом обрести свою конструкцию и жить, для нее не существует несколько, но ну, не хватает несколько пазлов, то наступает тот момент, когда, может быть, надо переосмыслить наш дальнейший путь. Какую же форму объединить наши усилия? Что мы друг от друга ожидаем? Очень четко это сформулировано. Доллары могут дать деньги. Сервисные организации могут предоставить сервис. Церковь может предоставить понимание и точную информацию для людей, которые к ним приходят. И 2015 год не является самым простым модом. Да? Доноров не стало больше, денег не стало больше, проблем стало больше, к сожалению, да, и вызовов стало больше. Но это не значит, что мы должны опустить руки. Это значит, что мы еще плотнее должны объединиться. Потому что только в сложных ситуациях люди находят внутренний ресурс, чтобы идти дальше, даже не имея вполне вероятно финансовых ресурсов. И 2015 год является ключевым, потому что в Украине тотально дефицит средств на антиретровирусную терапию, на программу профилактики. Я именно говорю о государственных средствах в данном случае. И это говорит о том, что задачи выше. Но я больше чем уверен, что тот, кто сотворил этот мир, он не создавал его тупиком. Он создавал его в алгоритме решения для тех людей, которые готовы за это решение бороться. Я рад, что я здесь присутствовал, рад, что слышал всю эту информацию рад видеть представителей разных церквей, которые готовы в этом принимать участие. И со своей стороны хочу сказать, благотворительный фонд пациентов Украины объединяет больше 36 организаций в Украине с разными заболеваниями. Они все ходят в церковь, и они не только лечат инфицированы, это а люди с онкологией, с сахарным диабетом и другими заболеваниями. И мы готовы в этом принимать самое активное участие для того, чтобы получить положительный результат в Украине и добиться нуля в передаче от матери к ребенку модифицируем их смертность от вируса модифицируем.